73 килограмма ровно. Фаридун у нас претендент номер 1 за пояс. Никита, а где соперник Абдусамада? На таджикском знаете что-нибудь? Или Бахретин. Мы рады приветствовать вас в конференц-зале отеля «Седьмая Авеню» города Самары. Где выиграл одноклубника Джахангира. Нокаутом очень тяжело. Старший тренер Джабали подобрал ему соперника из Бразилии. Как бы немножко меня подвинули в этом плане. Добрый вечер. Всех приветствую. Сколько им шагов до пояса, допустим, Никите это интересно. Азан, Газан. Полнометным сейчас. Представитель Таджикистана Джахангир Саид Шамолов. Итак, Джахангир Саид Шамолов против Никиты Подколанникова. Всех приветствую, друзья! Ассаламу алейкум! Официальным спонсором данного видео является компания I'm Fighter. Стильная и красивая одежда для спорта и для повседневной жизни. I'm Fighter – это стиль твоей жизни. Никита, а где соперник Абдусамада? Как зовут его? Где? Где? В косичках, который? Сенсей. Сенсей. Что нас не дурак? На таджикском знаете что-нибудь? Бах. Или Бахретин. А какое-нибудь такое знаменитое слово? Да. А вы знаете, да? Вот видите? Не с ними-то разговаривать. Да, в мой влог просто попали бы. Мы рады приветствовать вас в конференц-зале отеля «Седьмая Авеню» города Самары, где лига GFC представляет вам сразу две пресс-конференции и церемонию официального взвешивания 25-го юбилейного международного турнира по смешанным единоборствам GFC Самара. Дамы и господа, прежде всего, давайте поаплодируем лиге GFC Александру Евгеньевичу Гурьянову и городу Самаре как единственному городу, единственной лиге, которая в этой трудной для страны ситуации с коронавирусом проводит свой турнир, 25-й международный турнир, но, к сожалению, без присутствия зрителей на арене МТЛ. Ваши аплодисменты, дорогие друзья! Позже, а пока я приглашаю за стол конференции президента лиги GFC Александра Гурьянова, Шамиля Абасова. Хотел бы спросить, Фаридун, видел ли ты этот пост и что ты думаешь на этот счет? Здравствуйте всем. Да, я видел этот бой, этот пост. Не знаю, что говорить. Я думаю, это все. Не знаю, может отмахиваться, что-то теперь проблема. Я же прилетел сюда, хотел участвовать, да, хотел участвовать. Если можно, можете приехать сегодня тоже. Нас будем участвовать. Что бы ты сказал Вячеславу Василевскому? Он посмотрит, я думаю, это видео. Мы пообещали всем, что мы будем. Если может, будет возможность, пусть прилетит завтра, будем участвовать. Мы не знаем, что сказать. Наханы, ну блядь. Включи ему микрофон, Артем. Артем, включи микрофон. Да, я готов, если буду организовать, мы здесь общую команду прилетели, чтобы участвовать и воевать, будем драться. Фаридун Адилов настоящий воин. Я думаю, что если Фаридун у нас претендент номер 1 за пояс, мы бы даже этот бой сделали бы претендентским. Но после последнего высказывания Василевского по поводу того, он очень резко высказался об отмене своего боя, о нашей организации. Я думаю, что для этого бойца в прошлом, а на сегодняшний день я уже не считаю его бойцом, он блогер, он просто блогер. Вот. Дорога в GFC закрыта. Спасибо.
Я хотел добавить от тебя и от нашей имени команды. Спасибо вам за то, что вы поддерживаете нас. И хотел же добавить, что мне нужен пояс, если нету безразницы бразилец или казахстанец, или даурен. Если будет возможность, устройте нам, мы за пояс пришли. Да, я еще раз повторюсь о том, что Фаридун Адилов претендент номер 1 в среднем весе. На данный момент у нас есть чемпион, есть временный чемпион, чемпион Ренат Фахридинов, который уже чуть меньше года, скажем, без боев, без защиты своего пояса. Он в мае месяце защитил пояс и потом дрался уже в промежуточном весе. Мы, скажем, на стадии переговоров, и если бы не ситуация с коронавирусом, я думаю, уже весной бы ты подрался бы за пояс GFC в среднем весе. Поэтому я думаю, после изменения ситуации в лучшую сторону, и когда мы уже в штатном режиме начнем проводить турниры, я думаю, что этот бой не за горами, и в следующем бою рассчитываем, что либо за временный пояс, либо за пояс чемпиона лиги тоже будет решить. Спасибо. В супер коротком уведомлении Никита Подковальников вышел биться там за несколько часов, где выиграл одноклубника Джахангира. Нокаутом очень тяжело. То есть легкого боя не будет. Оба парня достойны. Джахангир, знаю, бился также в Самарской области, в городе Сызрань, в лиге Battle Promotion. Есть такая лига. Вопрос к обоим парням. Свои ощущения, эмоции, как вы настроены. Немножко уделите внимание этому бою. Спасибо. Всем добрый вечер. В первую очередь благодарность Александру Евгеньевичу Гурьяну за возможность второй раз попробовать себя с хорошим оппонентом Джахангиром. Первый раз в декабре по состоянию здоровья, получается, не смог выйти. И, несмотря на то, что старший тренер Раджабали подобрал ему соперника из Бразилии, несмотря на то, что немножко меня подвинули в этом плане, но в любом случае спасибо, что дали возможность проявить себя, потому что все равно код простой, уже самому охота выйти в клетку и ощутить эти ощущения, как раньше. Несмотря на то, что не будет зрителей. Чисто как спарринг такой. Всем спасибо. Добрый вечер, всех приветствую. В первую очередь спасибо организатору турнира Александру Гурьянову за предоставленный шанс драться в этой лиге. Настрой на бой как обычно, выходить, делать свое дело. То есть какой-то там вместе, там чего-то такого не преследовало, обычный спортивный интерес. Чего еще могу добавить? У нас задача в команде стоит добраться до пояса, и мы к нему идем. Соперника уважаю, ничего против не имею, все нормально. В общем, готов на бой. Спасибо. Тут Никита Подковальников сам мне вопрос задает, нашел посредника, чтобы я задал Александру Евгеньевичу вопрос. Какие у них перспективы в случае победы? Сколько им шагов до пояса, допустим, от Никиты, это интересно. Я уже передал. У нас получается, как Никита он, скажем, выступает нестабильно, выигрывает, проигрывает, по-моему, выходит, пытается это. Здесь в этом отношении, скажем, путь короче будет у Джахангира в случае победы. Я не считаю, что это претендентский бой, это рейтинговый бой. В 70 килограмм очень много хороших бойцов, и на данный момент претендентом номер 1 является Мехди Дикаев. И после того, как подерутся они за пояс, уже будет видно,
следующего претендента. Может быть, к этому времени ребята еще там по одному, по два боя в нашей лиге проведут. Если сложится так, что они победят, то я не исключаю той возможности, что мы им предоставим шанс подраться за пояс. Спасибо. Что, Абдусамат, говоришь? Чи? Garida Mihri. Biyorum teda. Daki. Kida. Malum ettim şu an. Kadın işte diyor. Daki. Ne vay da ne yapıyorum? O huna ettim şu da şey. Ne bra bıki? Ah, azam. Yazdım. Ona ettim şu an. Соперник из Таджикистана Абдусамат Салынган. Роста. Итак, Иван Артемов, Россия против Абдусамада Сангова, Таджикистан. В 73 килограммов. И на весы приглашается представитель Таджикистана Джахангир Саличамов. «73 килограмма роста». Из России Никита Подкованников. $2 900. Итак, Джахангир Саличамов против Никиты Подкованникова. Господа, мы подошли к церемонии взвешивания участниц главного события завтрашнего вечера. Поединка в легчайшей женской весовой категории за титул чемпионки GFC. И первый на правожадном веселье боец из Баксана Ксения Плачкова.